Словакия – это страна термальных источников, и в прошлом выпуске мы показывали вам термальный парк Врбов. Я не пойму, там что-то идет, эта бульбашка или нет? Расскажу про стоимость. Вход нам на троих вышел. Тоже вода 38 градусов, но он почему-то по ощущениям кажется немножко горячее. У каждого бассейна указана температура воды в этом бассейне. У нас в бассейне 38 градусов. В бассейне. Сегодня еще один такой солнечный утренний день в Словакии. Котик, это уже наш почти, пришел. Всем доброе утро. Мы сейчас едем в горы. Сегодня мы хотим подняться на вторую по величине вершину Словакии Ламницкий штит. Там уже зима, лежат снега и очень холодно, поэтому мы постарались одеться по максимуму из того, что у нас есть. В этот раз мы не успеем побывать в больших городах, как Братислава. Времени мало, но мы увидим высокие Татры с высоты птичьего полета, заснеженные горы и ледяную стихию. Ездим кругами, не можем найти место. Мы сейчас находимся в Татранской Ламнице. Это горнолыжный поселок. Будем подниматься наверх, на самую высокую точку. У меня нет слов. В общем, касса. Девочка, естественно, на русском не понимает, я на словацком, не могли объясниться. Английский, что у меня, что у нее. Долго-долго выясняли. Мы хотим подняться на подъемники, на двух подъемниках. Получается, на одном, потом пересаживаемся на второй, на самый верх горы, на Ламницкий штит. Это самая высокая точка здесь. Алиса бесплатно. За Таю, говорит, 12 лет надо платить. Я говорю, окей, что-то она там считала. Я дала карту. И сейчас вот я смотрю, я просто в ахере, извините, плохое слово. 142 евро я заплатила за меня и за Таю за этот подъем. Это 8 тысяч гривен почти что. Да, и назад. Но это не 8 тысяч, это 142 евро. Но нет слов, все у меня. За такую стоимость на гондолах вот этих я еще не ездила никогда. Мы с Таей сидим и говорим, посмотри на эти ободрыши. У нас на Захарберкуте, на Тростяне и то лучше канатка, а в Буковеле вообще огонь. Затертые стекла, плохо видно очень. Я надеюсь, что за эти деньги мы сейчас поднимемся наверх, и там хотя бы будет солнце и будет панорама на всю долину, на все горы. Потому что если там сейчас затянет тучами, знаете, как бывает в горах, то вообще у меня нет слов, просто одни эмоции. Если бы я поняла сразу эту стоимость, которую я бы, мы бы не поехали, мы бы поехали, конечно, в другое место. Такой вот удар по карману, утренний сюрприз. Медленно ползем в гору, и там облака такие садятся. Алиса едет наверх, там сейчас будет холодно, будем одевать шапки. Угу. Наш подъем состоит из 3 этапов, и мы будем 2 раза выходить и пересаживаться в следующую гондолу и подниматься все выше и выше. Здесь на середине пути мы должны перейти вот в другую гондолу, пересесть и подниматься дальше наверх. Я запуталась в этих билетиках. Что мы прикладываем, почему мы заходим? У нас в одном билете указано время 11:40. Я вообще не понимаю, для чего. Никто ничего не объясняет. Очень тяжело объясниться. Мы немножко утеплились. Сейчас наверху будет очень-очень холодно. Наверное, 0 градусов в лучшем случае, а то и минус, да? Чем выше, тем холоднее, естественно. Я хочу кушать. О, начинается. В одну и уши заложила, вторая кушать хочет. Мы очень высоко поднимаемся. Ламницкий штит. Он выше, чем Гаверла наша. Гаверла самая высокая точка Украины. Она 2061 метр. А Ламницкий штит, если я не ошибаюсь, 2600 с чем-то метров высота. А вот народ внизу экономит.
чтобы 140 евро не платить за двоих. А у меня просто... Идут пешком. Как они поднимутся дальше? Посмотри, что дальше делается. Не знаю. Переживаю, что Алиса немножко легко одета снизу, колготки одни. Будем шевелиться там, да? Да вообще Здесь снег. лежит снег уже внизу. Ага. Снег. Такой жутковатый скрип. Страшный какой-то очень, да? Чем выше, тем туманней. Ребенка вывели в снега. Ребенок из летней жары увидел снег. Здесь мы будем до 11:40, а в 11:40 мы поднимемся дальше на следующем подъемнике в какой-то ужас вообще, на страшную высоту, где мало кислорода. И сейчас, кстати, холод так сильно не ощущается. Нет, Ноги сейчас намочишь, вышла в кроссовках оттуда, быстро! нет, нет, не надо. Нам повезло, что нет сильного ветра, иначе мы бы здесь задубели. Так, в принципе, нормально, если не мочить ноги, да? Вот здесь какая-то горка. Тут есть вот такой вот стендик, на котором нарисованы указатели, которые обычно ставят как, типа, как подниматься на гору. Так что, типа, тут можно так же сам подниматься. Ну да, здесь маршруты есть. Такой снег. Вот об этих указателях Тая говорит. Вот эта гондола у нас по времени на 11:40. Там людей набилось. Мне интересно, здесь дети чуть подмерзли и пошли в кафе сидеть и греться. Вон там Алиса в окошке уже. Меня увидела, машет уже мне. А вот цены на все этапы подъема. Вы, например, можете подняться только до середины, до Скальнаты Плеса, и остаться здесь и спуститься вниз. Либо до самого верха, это дороже намного. Вот собачка тоже поднимается на вершину сейчас, а дети сидят, греются, ждут меня. Посмотрите, как эта красная гондола уходит в туман вверх. Так жутко, да? Мы ждем нашего подъемника. Страшно смотреть, как этот вагончик уходит в туман, в эту страшную высоту. И, конечно, сейчас кажется, что там такие тучи и видимость будет нулевая, но у меня никогда не покидает меня надежда, что все-таки там разведнеется в тот момент, когда мы поднимемся, и будет солнце. Кусочек просвета синего неба. Скальнаты Плеса или Скалистое озеро — станция между Татранской Ломницей и Ломницким пиком на высоте 1768 метров. Здесь есть обсерватория, кафе и потрясающие виды. Наша гондола, вот она уже приближается. Алиса ждет, и сейчас мы будем подниматься наверх. Набилась как селедок в бочку здесь нас. Поднимаемся вверх. Просто посмотрите в этой морозной тишине на этот жуткий подъем и на эту страшную высоту. Как я и предсказывала, видимость наверху нулевая. Ничего не видно, молоко. Лед не трогай. Ты что? Алиса, проходи. Все идут за тобой. Вот представьте, какая здесь температура сейчас.
Кстати, холод ощущается не очень сильно, потому что нет ветра холодного. Мы находимся на высоте 2634 метра. Настоящее царство снежной королевы из-за льда. Высота огромная. Мы очень замерзли, идем в лес. Замерзла Тая, потому что Тая плохо одевается, никого не слушает. Осторожно, осторожно. Вставай. Осторожненько. Мам, знаешь, почему я ненавижу лестницы, когда снег? Почему? Потому что скользко, да? Потому что Алиса чуть не упала. Штит по-словацки означает пик, вершина. Раньше гору называли Деду, дед, и считали ее самой высокой горой высоких Татр. Но есть вершина, которая чуть выше. Это Герлаховский штит. Его высота 2655 метров. И я сейчас смотрю на эти озера, и это реально высота с иллюминатора самолета. Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. У меня в кармане было 5 евро монетками, и купила им горячий шоколад. Вот сейчас, чтобы драки не было только. Ну дай ей тоже попробовать. Греемся, сидим, греемся. Обратный билет тоже по времени получается. В среднем 40 минут вы можете пробыть на этой вершине, и потом вы должны прийти по билетику и спуститься. У нас еще есть минут 15. Допиваем, догреваемся и вниз. Белому свитеру Алисы хана. Спуск вниз в этой гондоле уже не кажется таким жутким, каким был подъем. Хохлатка. Я хохлатка и кино. И вот мы уже спустились обратно к этому озеру на Скальнате Плесо. Разведнелось, и вон там за Таей на самом верху верхняя станция канатной дороги Ломницкий штит, куда мы только что поднимались. Миша, медведь, здесь такие живут в этих лесах. У кого из вас хорошее зрение, тот может сейчас вглядеться и увидеть эту красную гондолу, которая медленно ползет вверх. Здесь, кстати, в этом месте на промежуточной станции вообще не холодно, ветра нет. Сегодня отличная погода, но мы уже спускаемся вниз к нашей машине, возвращаемся из зимы в осень. И, может быть, еще зайдем в маленький-маленький аквапарк. Он тоже находится в Татранской Ломнице. И он аналог Попродовского аквапарка, просто намного меньше и дешевле, и людей в нем меньше. Буквально 3 секунды, и снова затянуло всю гору вот таким вот туманом.
Мама, боятся, что мама не успеет. Мы сегодня поспешили, и я сделала бутерброды утром и успешно забыла их на столе, так они дома и остались. Поэтому мы, конечно, очень голодные. И я считаю, что сейчас ехать в аквапарк совсем вот на голодный желудок – это не очень хорошая идея. Смотри, Алиса, вон там внизу где-то наша машинка. Я вижу, мама. Не вряд ли ты ее видишь, я ее еще отсюда не вижу. Вышли на базарчик, такой, как у нас в Карпатах. Один такой был. Да? Ага. Тё,